7 признаков от замечательной Робби Гуд, на которой я подписан, ставлю лайки, блядь. Тогда мы послушали, когда каловыми массами там кто-то что-то испачкал. Я потом 2 ночи, блядь, не спал. Очень рекомендую, ссылочку оставлю внизу в описании. Потрясающая девушка, да, потрясающая. Значит так, как распознать в своей подруге эскорт? Давайте разбираться. Сейчас мы все выясним, понимаешь? Сейчас мы все найдем. Поехали. Скусывать каждую шлюху с первого взгляда. Как? Сама являюсь эскортницей, ну, умом мы не блещем. Вообще насрать. Все сразу заметно, понятно, ну, вот это все, ну, мне не... Я бы не сказал, кстати, то, что она в эскорте работает. Вообще. Понравилось это видео, оно получилось уебанским. Всем пока. Лучшие начала и титры. А что? Привет, друзья! Рада видеть вас на своем YouTube-канале. Если вы еще не подписаны, обязательно подпишитесь. Это лучшее превью, этот аватарка канала, который я только видел. Лучшая. Также подпишитесь. Блядь, я точно лайк поставил. Колокольчик, все стоит, блядь. Вообще все стоит всегда. На мои социальные сети, которые указаны в описании. Мать, подписался на все. Сегодня я расскажу вам про то, как распознать эскортницу. Досмотрите это видео до конца. Оно невероятно полезное. Просто вообще вы будете раскусывать каждую шлюху просто вот вообще с первого взгляда. Прежде чем приступить к раскрытию карт, скажу вам о том, что я сама являюсь эскортницей. Ну, все сразу заметно, понятно. Ну, вот это все, ну, вот это. Понятно, кем я являюсь с одного взгляда. Что я вам хочу сказать, что в конце видео я дам вам как бы свое авторитетное мнение, а пока что я буду зачитывать то, что пишут в интернете в разных очень умных статьях. Первый признак – это то, что у женщины, девушки… Записывай, открывай наш блокнот, записывай. Я записываю. Поехали. Первый признак. Не соответствуют ее расходы ее доходам. Хуй бы знал, как это можно определить, если вы не налоговая или… Ну, типа, как это можно определить? Откуда вы знаете, сколько человек зарабатывает официально или неофициально? Тем более в наше время, когда есть соцсети и куча разных вариантов того, как можно зарабатывать. Не понимаю, о чем она. Помимо основной работы. Ну да ладно. Частые выезды за границу, 2-3. Вообще не понимаю, о чем она, между прочим. И вот кто говорит, да, вот допустим, вот то, что, ну, якобы у меня есть реклама серверов по World of Warcraft. То есть вы сейчас хотите сказать, что если первая ссылка в описании это World of Warcraft, да, ссылочка сервера всеми известного Сируса, бесплатного, заметьте, да, ссылочка, чтобы ты просто заходишь и качаешь, и играешь, понимаешь? И якобы это чисто случайное совпадение. И что якобы, если скачать по ссылочке внизу в описании, то там еще и бонусы тебе в игре упадут, представляешь? И я поражаюсь. И потом мне, главное, говорят, Леха, ты когда заходишь, да, вот на Сирус, а ты за кого играешь? За Альянс или за Орду? Ну тут как бы все понятно, что нормальные мужчины играют за кого? Правильно, напишешь в комментариях. Да. Поэтому что я хочу сказать? Что если даже вы захотите поиграть в World of Warcraft и скачаете по ссылке внизу в описании, это просто моя рекомендация, но никак не реклама. Абсолютно никак. Поэтому Сирус, ребята, лучшие сервера по World of Warcraft, конечно же. Это мое просто личное мнение, я с вами им как бы хочу поделиться. И, понимаете, когда вы вот скачали, да, Алгалон, там есть такой сервак, X4, да, вообще не реклама. Выезда в зарубежные страны в течение года. 2-3 выезда за границу – это пиздец как часто, конечно. Я даже не знаю, как здесь прокомментировать. Ну, для большинства, наверное, 2-3 раза в год съездить за границу – это много. Ну, да, действительно. А уж если в биографии числится депортация из какой-либо страны, вероятность того, что подружка знает толк в наслаждении, приближается к 100%. Третий признак – это шикарный профиль в Инстаграме. Фото с потрясающих яхт, дорогих курортов. Ага. Внимание! В ходе, собственно, расследования обнаружил весьма шокирующие вещи. Просьба слабо не размотать от экранов. На нашем с вами канале завелся импостер. Ну что это, блядь? Курортные районы, дорогие машины, А это что такое? Ну, в принципе, выводы делайте сами. Я для себя уже все сделал. А там, блядь,
крутят, блядь, как голландский штурвал, да? Я знаю, у кого хороший в инстакарточке профиль. Вот, сука, ты и попалась. Я сегодня напишу, путешествует, блядь, она по всему миру, да? Да? Погоняла себе возьми в 2 смычка. Да, на скрипке играет, да, абсолютно верно. Все, блядь. Из магазинов с ценниками, похожими на телефонные номера, сменяются в ее инстаграме снимками из разнообразных ресторанов и спа-салонов. Знай, перед тобой эскортница. Просто в какой стране мы живем, что вот это не является нормой какой-то общепринятой, а как бы... Даша путешественница. Типа обязательно, если девушка может себе позволить более-менее нормальный образ жизни, сходить в спа, блядь, в ресторане покушать, что там, яхту снять, которая стоит 30 тысяч рублей. 4-й пункт. Чего? Да? Яхту, блядь? Да, сука? За 30 тысяч? У меня зарплата 35, блядь! Снова про соцсети. Отсутствие или обезличенный профиль в соцсетях. Мало кто сейчас обходится без соцсетей, но если Инстаграм нужен для работы, то в Фейсбуке или ВКонтакте светиться эскортницам не очень хочется, так как слишком велик риск быть раскрытой кем-нибудь из родных и друзей. Как? Я тоже не понял, как. Я не понимаю, как можно раскрыть через Facebook, при этом нельзя раскрыть через Инстаграм. Через что она говорит, я не понял. Какой-то Инстаграм, я не понимаю вообще, о чем речь. У меня давно уже мой Инстаграм, вот этот запрещенный, да, вот эта ужаснейшая социальная сеть, hard.inst, да, вот это вот вообще ужасно. Я не знаю, я ВК пользуюсь. Если у вас есть какие-то догадки, напишите в комментариях. Все-таки я же... Знаешь, когда говоришь Инстаграм, даже вот противно становится. Эскортница, умом мы не блещем, как известно. Дальше. Наличие 2 или более телефонных номеров. Здесь соглашусь. Да. Такое есть. Типа на один этот принимать, как его? На один принимать этот, а на второй, типа... Подожди, а зачем 2 телефона, когда сейчас есть какие-то, говорят, электронные, блядь, сим-карты? Я так и не понял, что это за карусель. Короче, типа, даже если у тебя на телефоне есть, слот для одной сим-карты, то есть не для 2, там, да, как раньше вот это было, то как-то можно что-то там, какую-то электронную симку, блядь, привязать, и типа якобы у тебя в телефоне будет сразу 2 связи. Я так и не понял, как это делается, но имеет место быть, да, я без шуток говорю. Какой-то там есть сим, да. Это самый люди умные в чате пишут. Забегая вперед, это самый такой частый признак того, что девушка эскортница, потому что... хотя, блядь, стоять. Это, с одной стороны, правда, да, конечно же, у нас 2... Логично. Как правило, как минимум 2 номера телефона, 1 личный, 1 рабочий, но у мужиков-то тоже столько же телефонов, и они не эскортники. Логично, да. У большинства мужчин тоже несколько телефонов. Но это уже, наверное, другое. Это уже как распознать блядуна, как распознать изменщика. Короче, у всех, у кого 2 телефона, грешные люди. Очень, очень плохие грешные люди. Пластические операции по улучшению внешности. Описание просто топчик. Если за последние годы грудь подруги стала больше... 1 телефон, 2 у меня Steam там установлен. Да, надо мне рассказывать. Наговорите тут, блядь. Сейчас, да, сраку вам. Ага, курлык. Я тебе дам курлык. Это... Там даже симки нет. Больше губы пухлее, а нос избавился от горбинки. Это тоже может свидетельствовать об особом виде деятельности. У мандарина дурачка вообще 3. Для работницы офиса не так важен размер. Фурсетка, блядь. Не так важен размер, как его объем. Вообще похуй, как она выглядит. Вообще насрать. Ой, давайте не будем. Вот смотрите. Давайте задам 2 вопроса, чтобы окончательно развеять этот стереотип. 2 вопроса. 2. Первый вопрос. Постарше относительно своего возраста, неважно сколько вам, постарше или помоложе, независимо от вашего возраста и пола, вопрос. Просто постарше нравится или помоложе. И похудее, да, так, похудее. Или чтоб, чтоб, блядь, так вот. Давайте вот сейчас в комментариях. Сейчас мы, блядь, все расставим. Сейчас посмотрим. А это уже, извините, это уже, знаешь, у каждого своя там
Ты понял, короче, да. Не нужны сиськи, знаешь, в жизни тоже особо не важно. А что очень интересно будет почитать от наших девочек? Что в этом такого? Что? Ну, вкусы у всех разные. Это как спорить, черный или белый, красный или желтый, там, не знаю, как цвета. Правильно? Первое плохое было сравнение. Да, красный или желтый. И последнее из данного списка – это смена фамилии или имени. Это важный признак эскортницы. Особенно стоит обратить на это внимание, если явных причин изменять свои данные у подруги не было. Бля, я даже не знаю, как это прокомментировать, потому что если девушка меняет свое имя для работы в проституции, то она не будет афишировать это свое второе имя. Ну, логично. Я не понимаю, логики. А если она афиширует его, значит, уже это ее творческий псевдоним, блядь, как у меня, например. Или там какие-нибудь, не знаю... Подожди, а как? А, ну да, вот у нее Ангелина, то есть это, я думаю, это настоящее имя. Кстати, красивое имя. Ну, а Робби Гуд псевдонимы, что? Да, какая разница? У меня телефон, допустим, я когда в левой руке держу, смотрю, там, звоню, в смысле, да. Но псевдонимы каждый там по-своему придумывает, да, так что... Там какие творческие псевдонимы быстрее? Глюкоза, Дима Билан, Тимати, Клава Кока, да взять, ну, как бы у всей практически эстрады какие-то есть творческие... Том Харди. Псевдонимы. Я озвучила все пункты, которые чаще всего встречаются во всяких статейках в интернете. Теперь мое заключение, мое мнение по этому поводу. Хочу огорчить всех бедных мальчиков, которые дотошно пытаются узнать, является ли их девушка... Да ты не найдешь никогда этого, не узнаешь. Или была ли она проституткой в прошлом. Вы этого не узнаете, если не обладаете определенными связями и доступами в нужные источники. Поэтому все вот перечисленные признаки – это чаще всего параша. Мой личный опыт показывает. Слушай, ну, это, знаете, это как, ну, такой, знаешь, типа черный ящик. То есть, ну, ты вот представь, вот ты встречаешься, да, с девчулей, все хорошо, все ровно, все устраивает. В кексе, в, не знаю, там, в общении, гуляете, отдыхаете вместе, все там планы. И тут плывает творческий псевдоним. А там я, das ist ihnen einige Vapiren, я, вот это вот. Что делать будешь? А ты уже встречаешься полгода. Причем здесь Куколдыч? Это ее бывшая жизнь. Вот тебе следующий вопрос. Помешало бы тебе дальше с ней встречаться или нет? Важно ли тебе прошлые девушки, если ты уже с ней, допустим, вот полгода, у вас все уже, все хорошо, планы и все. Да. А почему? А почему? Второй вопрос, еще более интересный, к этому же относящийся. Это если ты узнал. А вот и не узнал. Она тебе говорит, ты у меня один-единственный, да. Да, а это потому что, ну вот, пальцем я себе ткнула, да. А там на самом деле с 14 лет, блядь. На флейте играет. Но ты этого не узнаешь. Вот теперь и думай. Да, там уже третий день, блядь, поисковую бригаду ищут с КамАЗом. Вот как вот? Ну вот, ты понимаешь, вот насколько это тонкая грань, а? Брошу. Почему? А вот почему? Ну у тебя же сейчас все хорошо, а если бы ты не узнал... Ты знаешь, сколько сейчас? Сейчас я вообще, блядь, копну. Сейчас разводы, блядь, полетят один за другим. Чего? А ты уверен, что... И сейчас кто меня парами смотрит такие... Блядь, тихо! Спокойно, у вас все... Тихо, не надо, пена, не надо. Сейчас. А ты уверен, что там не... Это грех. Грех вообще на этом матушке, этой потаскушке земле жить. Вот это уже грех. Вот теперь и думай. Вот теперь сиди и думай. А как бы ты сделал? А я бы ничего бы не сделал. Ничего, честно скажу. Скажу как есть. А знаешь почему? Вот, ну вот мне не стыдно вот это сказать. Ничего бы не сделал. Вот, ну вот, а почему я должен этого стесняться? Ну вот смотри, ты встречаешься с человеком. Почему тебе должна быть важна
Ее предыдущая жизнь. Ну, она ушла, допустим, все, она погуляла, почилила, она была свободная. Как она гуляла, чилила, кто ее, она разве что-то нарушила? Какие-то, может быть, устои, или она кому-то изменяла. Она просто была свободная. Лех Куколд. Куколд, ты понимаешь значение слова? Нет, когда девчонка свободная, вы не поняли. Она была свободна, была. Потом ты с ней просто познакомился. Она перестала. Все. Она больше этим не занимается. Все. Она пришла к тебе, говорит, все, я тебя поняла. Она не все. Вы не поняли, она не при тебе этим занимается, а до тебя. Вот видишь как? Вот видишь? О, все задумались. Все, пошел срач в чате. Неприятно после этого. Неприятно, блядь, когда в европейской семье негритенок родился. Вот это неприятно. Или когда он на соседа похож. Вот это, блядь, неприятно. Все правильные сразу. Знаешь, такие. Вот это вот ваше, вот это вот мерзко. А откуда ты знаешь, что условно в 18 лет она вот такая вот вся правильная? Да ты знать это не будешь никогда. Вот тебе говорит девочка, которая в эскорте работает, ты не узнаешь никогда. Понимаешь? Поэтому, как говорится, нехуй рыться в предыдущей вот этой жизни. И нехер друг друга менять. Хорошо вам вместе? Все, будьте вместе. Вот так вот, блядь. Что девушки со всеми перечисленными пунктами могут вовсе не иметь никакого отношения к сфере эскорта, а девушки, не имеющие никаких пунктов из этого списка, могут находиться в данной сфере. То есть не поймешь. Это абсолютно бредово. Кот в пожилом мешке. Понимаешь? Вот, у каждого свои законы. Вот, мы все разные. Понимаешь? Непонятно, что ты берешь. А, сейчас спит рядом с тобой. Сопит. Ты такой, как мило, блядь, как мило. А там, может быть... Сейчас 100% кто-нибудь ролик посмотрит этот, будет потом свою надрачивать, спрашивать, блядь. 100%, сука, кто-нибудь загорится, пойдет выяснять, блядь. Никак вы не сможете определить, скорее всего. Вот так. Может быть, у вас, вот дорогие мои подписчики, есть какие-то собственные... Это как с нашей администрацией, да, вот все с виду культурные люди. Встречаешь, смотришь, улыбаются все, культурно одетые, на прекрасных работах работают, в совершенно разных сферах. Все состоятельные люди, уже состоявшиеся. Капля в рот маленькая попадает, начинается. 1 на 6 кверх ногами. Директор, ёпта, магазина без 5 минут. 6. Как пожарник херачит, спускается. Ghostbusters! А кто? А мы не называем имен. Да, 2 это начинается. Ксивый, блядь, сука. Эх, парша, блядь. Лайфхаки, как определить, является ли девушка работницей секс-индустрии или нет. Секс-индустрии. Напишите. А как парня определить? Потому что у меня есть подозрение. Вот у нас 100% вот есть один админ с усами. Он, знаете, такой, он как бы такой серьезный, солидный, он там учится, по разным геологическим экспедициям ездит. Но мы-то, блядь, знаем, что вот эти усики, вот эти тоненькая вот эта полосочка усиков, она наталкивает на размышления. Подискутируем, порассуждаем на эту тему. А пока... Всем пока. Ой, она мне очень нравится. Я не знаю почему. Прекрасно. Я правда вам говорю. А то тут начинаются эти инсинуации разные. Вот, короче, вопросы заданы. Давайте выяснять. Вообще, я бы, знаете чего? Я бы подготовил свои вопросы и попытался связаться. И не знаю, вот было бы ей интересно, конечно, или нет, но я бы ее на стрим прям пригласил, но без всяких там вот этих вот ваших. Нет, я правда, очень интересно. Понимаете, разные юморные вещи поспрашивать. Ну, хорошие, ну, без всяких вот этих вот. А сколько ты там это, блядь? Ну, что-нибудь хорошее. Ну, что это? Ну, надо спросить уже наконец-то, да. Сколько? 300, другалечек, да. Так что давайте тут без этого. 20 тысяч лайков на этом видео. 20 мало. 50. 45. 45 только напомните. Я попробую с ней связаться. Очень правда хорошая девочка.